И всем привет, дорогие друзья! И сегодня мы будем лепить моих придуманных котиков. Для первого нам понадобится красный. Вот столько белого, вот столечко черного, розовый. Этот цвет я получил, смешав салатовый и голубой. Начинаю лепить. Этот котик, он будет лететь с дерева. Кстати, это первая серия этих котиков. Я их нарисовал. Примерно я смог только их мини нарисовать, потому что больше я не смогу. И не спрашивайте, почему у меня такой листок, забейте. И вот сделал уже тело. И, как я уже говорил, он летит с дерева. Это серия, где они на улице. Если вы слышите, что кто-то там разговаривает, то это моя мама по телефону со своим братом разговаривает. Леплю глаза, вот уже как получается. Так. Вот. Беленький. Вот. Леплю ротик. Мухи летают, бесят очень меня. Да, заткнись, тебя убью. Так. Делаю ушки. Они там уже прекратили разговаривать. Так. Леплю лапки, вот так они должны быть. Потому что, как я уже третий раз говорю, этот котик, он летит с дерева. И вот так у меня получается. Осталось последнюю лапку доделать и хвостик. Все, доделываю хвостик, и можно его зачеркивать в самой серии. Вот этот второй, на который я сейчас палец поставил, это он.
зачеркиваем. Все зачеркнуто. И всем пока, дорогие друзья.